Вітаю вас. Це власний погляд і про нову систему безпеки. У ТАС. Ми говоримо з гостем нашої студії. Знайомтеся, це Олександр Хохотва, голова Держгірпромнагляду України. Вітаю вас, пане Олександре. Добро після гучних аварій на шахтах. Президент доручив Кабміну підвищити безпеку на підприємствах вугільної галузі. І з цього приводу було створено центр комплексної безпеки підприємств вугільної промисловості. Які власне головні принципи роботи нової системи. Еще в 2002 году э, директор института Макней и руководитель Петровского марш пришли ко мне, я был тогда еще генеральным директором Донецкого угля, и сказали, что существуют такие системы на шахтах Великобритании, и э, они вполне адекватно могут применены к э, нашим условиям, которые будем говорить на Украине, одни из тяжелых. То есть, безпосередньо, сначала нужно было познакомиться с зарубежным досведом? Да, это был пример э, опыта Англии. От, когда я изучил, я понял, что такую систему мы долго сами не разработаем, и ждать уже некогда было, потому что ряд таких аварий резонансных на шахтах Украины требовал быстрого решения этой проблемы. Но для этого нужны были деньги. Губернатором Донецкой области тогда был Виктор Федорович Янукович. Я пришел к нему и рассказал эту идею. И подготовили письмо на премьер-министра. Уже в 2003 году были выделены первые деньги для оснащения двух шахт. И в 2004 году первые две шахты, это шахта Трудовская Донецкая Угля и шахта Щегловская Глубокая Макея Угля, не були оснащені цими системами. Тобто, уже з 2004 року першою ви채зняні шахти вже працювала да. ця система безпеки. Вона була в інформаційному режимі працювала, тільки показувала, видавала інформацію, но не вмішалась в роботу диспетчерських служб, А як змінилося з часом? Сьогодні вже на дворі 13-й рік. Поскільки всі аварії резонансні, групові і случаями випадки відбуваються, в общем-то, з-за організаційних причин. Мы поняли, что система должна противостоять неправильным действиям персонала, который в этот момент руководит шахтами. То есть это диспетчера, главные инженеры. Вот. И вот эта система, она теперь работает уже в управляющем режиме. То есть если руководитель предприятия или дежурный диспетчер во время там, ночной смены не реагирует на информацию, которую дает эта система, она... Через какое-то время сама сработает, ну, как автопилот на самолете. Выключит напряжение, остановит механизмы или какие-то технологические цепочки. И подаст сигнал аварийного выхода работников из шахты. То есть, уже, скажем так, людский фактор не играет такую важную роль, как было раньше? Практически людской фактор исключен. Это очень хорошо, потому что профессионализм сегодня не только на шахтах, на других предприятиях Украины несколько падает. Поэтому вот мы решили, что надо все-таки исключать человеческий фактор, используя такие автоматизированные системы, можно их назвать роботами, автопилотами, как хотите. Ми говоримо про те, що в 2004 році було оснащено тільки дві перші шахти. Сьогодні 2013 рік. Скільки, да. На скількох шахтах діє вже така система? Сьогодні 35 шахт України оснащені такими системами, і 19 з них працюють вже в управляючому режимі. Оскільки з'явилося таке кількість шахт, була, вот, коли на Сухогодорській Восточній позапрошлому року случилась аварія, де погибло 28 людей, Значит, Виктор Федорович поставил задачу значит, ужесточить э, требования к угольным предприятиям. Поэтому на заседании Кабинета министров я высказал такую идею, создать центр комплексной безопасности, который бы отслеживал работу тех предприятий, которые имеют такие системы. И такой центр правительство выделило деньги, 30 миллионов. Губернатор Луганщины, Престюк Владимир Николаевич проявил заинтересованность и попросил, чтобы этот центр находился в Луганске. Для этого было выделено здание, которое принадлежало объединению Луганского уголь и за полгода такой центр был сделан. Потратили мы на него 30 миллионов бюджетных средств и 3 миллиона потратил Петровский завод на ремонт здания. Вот, и в середине этого года мы этот центр сдали в эксплуатацию. И сегодня он успешно работает. Сегодня уже можно говорить про первые результаты? Да. Если говорить вот за время работы этого центра, то будем говорить, ликвидировано с помощью специалистов центра и, конечно же, совместно с руководителями предприятий, 12 тысяч нештатных ситуаций, которые могли развиться в аварии. То есть, в принципе, значная сумма. Ну, в общем-то, будем говорить те деньги, которые потрачены государством. Они не, не, зря потрачены, не зря потрачены. Скажите, а э, впровадження этой системы є обов'язковим на всех шахтах э, для всех форм власності? А, Виктор Федорович, ответ. Когда посещал этот центр, значит, он поручил министру энергетики угольной промышленности, э, энергетики и угольной промышленности Ставицкому Идару Анатольевичу и мне. ізмінення внести в законодавчу базу для того, щоб такі системи були обов'язковими для шахт і обов'язкове їх підключення до центру незалежно від форми власності. Коли це може бути реалізовано? Чи внесені вже перші відповідні законодавчі? Так, да, на виході правила безпечності для вугільних шахт, де есть обязательная строчка такая в правилах безопасности, что все системы шахт, на которых они существуют, коллективной защиты, они должны обязательно быть подключены к центру. А це лише законопроект, чи вже ця норма введена Я думаю, що в кінця року правила безпечності ця норма буде введена. І з 1 января це буде обов'язково для всіх форм власності на увальних підприємствах України. Тобто вугільні підприємства за власний кошт мають установити на своєму підприємстві цю систему безпеки. Чи виділяється якась певна виділяє частина гроші. компенсації? От, е, в прошлом году іменно на систему було виділено 160 млн грн, в этом году 140 млн. И мы поэтапно будем у нас, в общем-то, активных таких шахт, которые работают по добыче угля с более-менее хорошей нагрузкой, с хорошей добычей. 158. Из них 75% это предприятия, которые опасные по газу и пыли, что является основной, основ, основным источником опасности на угольных предприятиях Украины. Хотя их очень много. Поэтому задача стоит лет за 5-7, значит, все шахты должны иметь такие системы. Не обязательно это система УТАС. У нас в этом году введена система российского производства. А чем они, властно, видрезняются? на шахте, шахте «Комсомолец» 8. Донбасса, которые купили за собственные деньги. Вот. Я смотрел работу этой системы с нашими специалистами. В принципе, она ничем не отличается, только она очень дорогая. Если наша система в среднем для шахты стоит 20 миллионов, и, так сказать, в течение года эти деньги вкладываются и сдаются в эксплуатацию. То есть система, которая используется российская, она стоит 70 миллионов. Мало того, у нее сегодня только 4 подсистемы в работе. А наши системы работают с подсистемами от 15 до 20. То есть наша система больше охватывает. Мало того, система, как и наша, также и российская, она способна нанизывать на себя другие подсистемы, как, ну, будем говорить, LEGO, да, вот конструктор. То есть не факт, что вот четыре системы там останутся. Конечно, они будут развиваться, расширяться, как и наши системы. Вот деньги выдаются не только на новые системы, но и на модернизацию старых, которые мы переводим в управляющий режим. Це вот себя показують дуже хороших сторони. Ну і ми говоримо про те, що згідно м, прийнятих законодавчих норм введення а, таких систем експлуатації стане обов'язковим. А у разі, якщо, скажімо так, керівники тих чи інших підприємств не захочуть використовувати цю систему, передбачені якісь штрафні санкції. Ну якщо чоловік не руководитель не використовує правила безпасності, у нас є много речових На нього вас вплоть плод того, що ми собственнику. Розкажемо, що не соответствует займає должності. Ну і наголосить, будь ласка, ще раз на тому, як власне працює система, якщо перевищено параметри безпеки. Система її від предыдущих систем практично, це повноцінна комплексна система. Вона включає від 15 до 20 підсистем. Вот раньше работали на шахтах Украины и Советского Союза, ранее под системой газовой защиты, там, управления конвертным транспортом, но они не были комплексными, не завязаны, так сказать, в один центр управления. Или не выполняли централизованно функции, которые друг на друга влияют. Эта система, она комплексная. Вот она имеет три вида уставки. Если, допустим, ситуация нормальная, как, вот, допустим, вот на улицах люди ходят светофоры, зеленым светом подсвечиваются все технологические цепочки, диспетчер видит, что у него все работает нормально. Если динамика какого-то параметра начинает изменяться в худшую сторону, загорается желтый свет. И если на этот желтый свет руководители предприятия не реагируют, не предпринимают меры, чтобы эту динамику значит, повернуть в обратную положительную сторону. Система зажигает красный свет, выключает технологические цепочки, снимает напряжение с участка и дает сигнал общей оповещения под землей, что люди должны покинуть рабочие места. При этом указывая, куда должны люди выходить. Вот задача руководителя или аналитика комплексного центра безопасности, вот тот промежуток времени, когда развивается динамика. И загорается желтый свет, э, свет до того, как сработает автопилот, значит предупредить, изменить ситуацию, или вывести людей, или усилить режимы проветривания, то есть изменить в лучшую сторону. Так это... на увазе э, той промежуток часу между желтой и красной да, кнопками. Да, да, сколько он да. может отрывать по По-разному, разная динамика развития, дело в том, что система может и анализировать, и может выдать на экран через сколько будет включен красный свет. Навіть, навіть така да, інформація винає винає. таку можливість аналізувати розвиваючися. А коли вже включена червона кнопка? Тоді вже все тоді працює автопілот, то тобто есть дається сигнал. Люди виводяться і виходять туди, куди говорити погромко говорячій связі диспетчер. Ну ще можна на сьогодні констатувати, чи були певні збої на сьогодні в роботі системи, Значит, що збої сказати, були только тоді, коли ми її настраювали. Дело в том, что она дублированная, то есть каждая подсистема имеет как минимум два канала информации. Вот, питание у нас стоит дублированное. И каналы связи, которые передают информацию от шахты под землей до диспетчера шахты и до центра в Луганске, она имеет два канала связи. Мы работаем с разными операторами Киевстар, где МТС. Вот они предоставляют нам свои каналы. И в центре мы видим в режиме онлайн, что происходит. Что происходит. Поэтому сам центр, он, его обязанности его не входит выключить обязательно, там, ситуацию выключить оборудование. Или... Это сделает диспетчер шахты. Аналитик наш только ему подскажет, что смотрите, у вас там в такой-то позиции развивается неприятная ситуация. Через такой промежуток времени, если вы не примете меры, Значит, будет выключено оборудование. И может подсказать, что у вас там открыты двери, где-то проветривание, где-то закорачивается струя. Те диспетчера, которые или аналитики, которые сидят в центре, они контролируют всего лишь 4 шахты. Потому что если больше их будет контролировать, у него рассеивание внимания, он не сможет увидеть все. То есть только 4 шахты каждый диспетчер. Таких пунктов у нас 16 сегодня. И вот на каждом... Значит, за каждым пультом управления сидит, в три смены работает центр, по 8 часов. Целодобово. Целодобово, да, в режиме онлайн. То есть мы видим все, что происходит. Каждое утро ситуацию руководитель центра передает нам и рассказывает, где какие были загазирования, технические загазирования, или загазирования при взрывных работах, или аварийные загазирования. Вот. Поэтому мы, так сказать, на этих предприятиях ну, досконально знаем ситуацию в любую секунду. Развитие системы идет не только, вот то, что сегодня есть. Сегодня уже у нас есть подсистемы, которые могут отслеживать нахождение людей в шахте. То есть где, в какой момент, вот в данный момент, в какой шахте находятся, где находятся люди. Это очень важно. Особенно при развитии аварийных ситуаций или при спасении людей. Мы видим на экране у диспетчера, где... Это находятся установлены люди. такие видеомониторы? Установлены датчики, которые с помощью... Значит, определенные аппаратуры показывают местонахождение рабочих под землей. Вот. И система эта все время усовершенствуется. Вот. Сегодня мы работаем над подсистемами проведения взрывных работ. То есть станции, которые дают импульс на взрывание, они должны быть за тысячу метров от, проведения, от места проведения взрыва. Система контролирует с помощью подсистемы, где находятся люди. Вот, контролирует газ в этом забое и взрывник может нажать кнопку и запустить дать импульс на взрывание только с разрешения диспетчера шахты мало того сама станция не включится если там что-то не в порядке или люди не выведены или газовая обстановка не позволяет производить взрыв. А авария такая как на суходолке она именно была из-за того что произвели взрыв люди не вышли с опасной зоны спровоцировали выброс. Люди побежали в забой, принудительно включили напряжение. Нельзя этого было делать, получили взрыв, погибли 28 человек. Ну и еще раз наголосить, будь ласка, на результатах работы. Вы кажете, что было попереджено понад 12 тысяч да, вот несчастных месяца, когда работали... випадков. Да. А на тех шахтах, предприятиях, где ну, было за, за прошлый год 320 тысяч нештатных ситуаций. Вот еще центр не работал, сами шахты, наши специалисты Петровского машзавода и наши инспектора отслеживали. От 320 двадцять тисяч ніштатних ситуацій ліквідіровано за вірю внідрення цієї системи. Тобто ну, это перерости аварійну 300... ситуацію. Ми вже про це не говоримо. Це там, де працюють ці підсистеми Така ситуація бути. Виключається, не виключається абсолютно. Дякую за розмову. Дякую, що завітали до нас в студію. Глядачам нагадаю, що це був Олександр Хохотва, голова Держгірпромнагляду України. Ми говорили про переваги нової системи комплексної безпеки на вугільних підприємствах. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.